О. Добрый вечер, дорогие друзья и уважаемые партнеры. Мы продолжаем цикл практических занятий, нацеленные на рост. Пред... Предыдущая тема у нас была постановка целей, составление плана. У нас было домашнее задание, да, нужно было написать свои желания, самые-самые сокровенные и самые такие, ну, горячие, и выделить в отдельный список, определить срок реализации наших планов. Это один год мы определились, да? И разобраться, что нужно делать, чтобы желания были реализованы. То есть составлять планы. Эти действия превратили наши желания в цели. Ну, вот так вот. И все, кто выполнил эту работу, вы абсолютные молодцы. Вам всем и если кто выполнил эту работу, поставьте крестики. Я думаю, что будет немного людей, которые это сделали, потому что это, ну, это особ, особая работа. Давайте так, мы не будем говорить о тех, кто вообще даже не, даже и не и не думал писать свои желания. Такие люди тоже есть, они будут хорошими клиентами они будут пользоваться продукцией, получать желаемые результаты, потому что в основном все хотят здоровье свое поддержать, а здесь у нас это просто, просто находка для всех, поэтому эти люди будут хорошими потребителями. Это тоже нормально. Ну, как бы не все приходят к финишу первыми. Ну, а вот те, кто попытался записать желание, и где-то на четвертом, пятом, десятом пункте как-то приткнулся, и сомнения его в сторону увели, вы знаете, это нормально. Ничего страшного нет. Дело все в том, что на самом деле это сложно. Это выход из зоны комфорта. Вы знаете, я часто думала, почему надо писать. Ну, напишу, ну, как бы говорят, вот это работает. А знаете, что происходит? Мы начинаем меняться, потому что мы начинаем делать то, что никогда не делали, даже не думали, что это нужно делать. И мы себя заставляем. То, что нам непривычно, мы начинаем заставлять себя делать. И это такое маленькое преодоление себя. Вот почему это сложно. И если у кого-то с первого раза это не получилось, ничего. Если вы продолжаете с собой бороться, себя переубеждать, то однозначно будет результат. И знаете, что? А вот как бы как же себя заставить? Вот человек говорит, да я хочу, ну вот как-то. А знаете, я думала, думала над этим и поняла, что, знаете, нужно поговорить с самим собой. А знаете как? Вот я придумала как: возьмите телефон, включите камеру на себя и поговорите с самим собой в камеру. Запишите видео, запишите. Знаете, я это сделала. Ну, это немножко сложно, но я это сделала. Я камеру включила и сказала: Привет! Какая ты стала взрослая? А помнишь, и стала перечислять вот с молодых лет, к чему я стремилась, какие мои желания, что я любила. Я любила спорт, я любила шить. Я, понимаете, я проговорила свои желания. И потом, когда начала говорить о своей жизни сама себе, потом вышла замуж, родился ребенок, и что-то стало происходить. Понимаете, сами себе мы, мы не обманем, мы говорим, как было. И жизнь как-то так изменилась. И с чем же я пришла? Я себе говорю, с чем же ты пришла? И я пришла к тому, что я понимаю, что нужно что-то менять, потому что желания уже как бы какие-то уже не сбудутся. Надо жить, и надо что-то. Я хочу обеспечить свою старость. Я не хочу зависеть от детей. Для этого я должна что-то делать. Я стала перечислять, что мне надо сделать. Вот как я это вижу. Я себе сказала, ну ты молодец. Так вот, и сделай это задание. Это будет первый шаг к твоим изменениям. И я отключила видео. Ну это я вам так нарисовала немножко, как примерно так. И вот на, сделайте это и пойдите там, чем, занимайтесь домашними делами, можете там сходить ну, по своим делам, может быть стирку запустите, может быть вы что-то будете делать. А потом придите и еще раз пересмотрите свое видео. Знаете, я пересмотрела. Оно мне показалось грустным. Но я поняла, что это грусть о том, о несбывшихся мечтах, целях. И я понимаю, что у меня есть время это изменить, чтобы когда пройдет еще какое-то время, я не пожалела о том, что я упустила эту возможность. Вот вы понимаете, вот для чего нужно писать. Любая строчка, напис написанная вами, любое обращение к себе — начнет вас менять, потому что никто нас не изменит, кроме нас самих. И вы знаете, попробуйте такой эксперимент, может, у вас будет более веселая история. И, и никогда не сдавайтесь, у вас все получится. И докажите себе, что этот список, ну, вы можете написать. Вот просто, чтобы потом свое отражение сказать, спасибо тебе, я это сделала. Ну а сейчас давайте продолжим наши практические занятия. И я передаю слово нашему серебряному лидеру компании РСАХ Елене Ярушиной, которая поможет нам идти дальше вперед. Спасибо, Танечка. Спасибо большое. Тань, ну ты, как всегда, в точку. Я бы тебя слушала, слушала и не прерывала бы. Значит, всем добрый вечер, всех рада видеть. Спасибо всем, кто подключился, кто не безразличен и уважает и себя, и нас, спикеров, которые мы хотим, конечно, дать побольше знаний, побольше внимания вам. И хочется взаимности, хочется обратной связи, поэтому будем общаться и будем дальше идти вперед. И дальше продолжаю я все-таки тему сетевой маркетинг. и я очень хочу, чтобы вы все-таки знали полностью, как и где появилась индустрия сетевого маркетинга. Она очень давно, очень давно создана. И опять возвращаясь к основателю сетевого маркетинга Карлу Ренборгу, который в свое время сидел в тюрьме. Но его всегда интересовало вот то правильное питание, значимость натуральных продуктов, микро-макроэлементов. И он вот этот охранников в тюрьме просил принести к скудной этой пищи, которую давали в тюрьме, да, он просил принести ему побеги бамбука или листья папоротника, или даже опилки от гвоздей, потому что он понимал, что железо очень важный элемент для того, чтобы хорошо себя чувствовать. Всем своим сокамерникам он тоже предлагал это употреблять. Некоторые его слушали и тоже хорошо себя чувствовали. А некоторые отказывались, потому что они не знают, что они будут, это, как, как скажется на их здоровье. И даже некоторые не дожили до освобождения, потому что очень плохо себя чувствовали. И в 1927 году Карл Ренберг вышел из тюрьмы, и он продолжил вот это свою цель, свою мечту. Он стал э, разрабатывать методику э, вот, вот именно э, концентрации полезных веществ, веществ. Концентрацию очень многие его не слышали. Э, очень многим он хотел доказать. Он, конечно же, тоже нашел и своих друзей, единомышленников нашел, и те люди стали это употреблять. Но их было очень мало этих людей, немного было этих людей. Поэтому он предложил, и вот такая осенила мысль его, что если он будет вот этим друзьям, которые тоже будут предлагать, употреблять в пищу вот эти вот концентраты полезных веществ, он будет платить за это им деньги. Или когда тот человек, который зам заплатит за деньги, за этот продукт, он будет его употреблять. Потому что если все, что дается бесплатно, он может бросить, забыть и так далее. А когда он уже заплатил деньги, он будет это употреблять. И многие люди заметили улучшение своего здоровья. Некоторые дамы заметили улучшение своей кожи, самочувствие лучше было. И тогда он назвал свой свой метод распространения вот этих полезных питательных веществ, он назвал это маркетинг по рекомендации. Вот я на прошлом занятии тоже об этом говорила, маркетинг по рекомендации. И в то время, когда он начинал вот этот вот свой сетевой бизнес, когда это уже признано было что-то сетевой бизнес, да тогда в США была великая депрессия. Очень много предприятий, очень много предприятий позакрывались, просто тысячи. Очень люди, многие остались без работы. Вот то, что я сейчас, кстати, об этом, у нас сейчас это кризис. И вот сейчас я тоже об этом многим говорю, что вот в кризис лучше всего приглашать людей в сетевой бизнес, где стоящая, наперед забегаю, где стоящая компания, где можно заработать деньги. Это очень важный момент. Сейчас очень много людей разъехалось, и даже там, и везде во всем мире можно, конечно же, предлагать и приглашать, особенно вот такие сложные моменты, как в кризисные времена. Сетевой маркетинг самое то. Тем более, что мы занимаемся очень полезным полезным действием вот этим нашим, да, это давать людям возможность знать о том, как улучшить свое здоровье. И еще, когда, когда уже были у него единомышленники, когда люди стали вокруг него, много уже людей, которые и специалисты, начали тоже разбираться, начали этим увлекаться, можно так сказать, он начал целую систему разрабатывать сетевого маркетинга. И он назвал вот это слово человека, который приглашает другой, других людей, назвал спонсором. Вот мы сейчас знаем, что это информационный спонсор. Да? Вот. А спонсор в переводе вообще поручитель. Но сделало сделал немножко, как другая концепция была, в плане понимания, что такое спонсор информационный, это то, что он не просто дает информацию, а он еще принимает такое решение быть рядом с этим человеком. Не то, что там он купил у него этот продукт, или он дал информацию об этом продукте, он купил, и он больше и забыл про него. Нет, этого быть не должно. Поэтому организовывалась целая сеть и целая организация. Вот то, что касается вот это вот с самого первого как похода, можно так выразиться, в сетевой маркетинг. И он, конечно же, уже в 1934 году создал первую компанию, которая называлась «Калифорния Витамин Ипс». А потом, вы, наверное, на слуху кто-то знает из сетевики, вы знаете, что есть такая компания «Нутри Лайф Продукт». Вот это давнишняя, очень давняя компания, которая вот создана как сетевой маркетинг. В 50-е годы и в 70-е все равно сетевой не сильно распространялся, потому что какие-то были ошибки, какие-то были небольшие знания этого всего, как сейчас уже это совсем по-другому воспринимается, да, вот, и медленно это все шло. Мало того, в 75-м году, Федеральная комиссия по торговле стала расследовать вообще эту систему МЛМ. И чуть ли не с тем как бы упреком, что или так это мягко еще сказано, что это жульническая как бы система. Но расследование шло с 75 по 79 год. И за 4 года было доказано в 1979 году, было окончательно установлено, что MLM – это метод продвижения товара, приемлемый и допустимый с точки зрения закона. Вот. А в 1982 году уже было признано, Именно законно, что э, все те люди, которые работают в сетевом маркетинге, они называются независимые дистрибьюторы. Но в данной ситуации мы называемся партнерами, но это совершенно ничего не меняет. Единственное, что у нас немножечко другая концепция RSAG, потому что у нас практически нет продаж. У нас есть рекомендации, у нас есть информация, у нас есть учеба, обучение и так далее. Немножечко как бы упрощенно и, и, и намного легче здесь работать, ну, на мой взгляд. Но, тем не менее, когда узаконили это все и начался бум, открылось очень много компаний сетевых, очень много. Я даже их перечислять не буду, но знаменитая компания МВА, конечно, 50-х годах, она уже есть почти 70 лет, поэтому или уже 70, значит, она... Это а мы будем говорить дальше о надежности компании. Я потом скажу вот, примеры такие тоже буду приводить. Но сейчас более 125 странах работает сетевой маркетинг. 125 стран странах очень перспективно, очень много методов работы, очень много маркетинг планов, потому что практически все заводы, фабрики, которые выпускают продукцию, они и услуги, и товары, конечно, это все признано закона, и поэтому все больше и больше компаний развивается, и добиваются очень много людей. Очень много людей добиваются успехов. И вот совокупный вообще доход МЛМ уже достиг более 30 миллиардов долларов. Более, наверное, еще больше. Может, это вообще устаревшие данные. И каждый год растет, растет вообще ежегодно товарооборот сетевых компаний на 25-30%. Это высокий показатель. И в сетевом бизнесе участвует не то, что более 20 миллионов человек, а уже, скорее всего, доходит, если только 30 миллионов работает в МВЭ. Можете себе представить, то что тут говорит 20? 2, более 20. Вот то, что я когда готовилась к этой теме, я так думаю, уже около 50, наверное, скорее всего, если не больше. То есть очень-очень много людей получили свои рабочие места, можно так сказать. И очень высокие доходы имеют люди в сетевом маркетинге. Наталочка, выставь, пожалуйста, схему первую. Наталка. Что-то наталки нету. Не поняла. Значит, там схема такая. Я просто есть два слайда, чтобы было так наглядно очень. Но, значит, схема так. Вот она сейчас. Сейчас она покажет схему. Вы поймете, о чем я говорю. Ее нет, Наташ, белый экран. Схема распространения товара по методу сетевого маркетинга. Вот как раз здесь это показано. На, этом, на этой схеме показано именно, как распространение идет товара. И тут всегда задается, да, нет, это другая, это первую не показала. Ну ладно, пусть уже будет. Давайте так. Вот, Первое вот это. Сначала компания-производитель, затем идут дистрибьюторы. Да? Вот наша сеть, это классический маркетинг-план, дистрибьюторы компании и потребители. То есть дистрибьюторы являются тоже потребителями. Кто-то развивает сеть, а кто-то просто покупает товар у компании. Но тем не менее, можно задать три таких вопроса. Чем сетевой маркетинг отличается от финансовой пирамиды? Это первый вопрос, очень много часто задают. Второй вопрос, правда ли, что возможность разбогатеть есть только у основателей сети? И третий вопрос, правда ли, что в сетевом маркетинге рано или поздно наступает насыщение? Вот. И теперь, пожалуйста, Наталочка, второй слайд. Да, вот. И вот такая вот схема любой организации. Это как пример. Вот директор института, его замы, его начальники отделов, сотрудники института. Очень схожая схема, правда же? Вот, как все, вот почему сетевой отличается от финансовой пирамиды. Слово пирамида в ответ всегда говорят, что это, это неплохо, это хорошо. И что может кто-то сказать плохо, допустим, о пирамиде Хеопса. Никто не может плохо сказать. И многие говорят, сетевой это пирамида, но почему-то упускают слово финансовая. Вот финансовая пирамида очень отличается от э, просто пирамиды. Потому что пирамида практически в каждой организации. Вот то, что сейчас вы видите на экране, это вот пирамида любой организации. Директор есть или там института, или завода, или там в школе директор школы, к примеру, и так далее. То есть и соответствующие, заметьте, и зарплаты тоже у них соответствующие. Вот. Поэтому то, что касается всего даже государства, можно даже так сказать, везде пирамидальные элементы есть. Но финансовая пирамида ⁇ это структура, в которой вознаграждение, вот кто-то приходит, дается за того, кого вы пригласили, без товара, без услуги. Понимаете, и, и вот это точно финансовая пирамида. Много говорят услуг, там какие-то какие, э, какие занятия придумают, академии какую-то там еще что-то, понимаете? Но это все лишь бы заполнить какие-то слова, чтобы сказать, что это. А с чего платится в сетевом маркетинге? А в сетевом маркетинге только от реализации товара. Вот только от реализации, вот эта разница большая финансовая пирамида, которая запрещена законом совершенно, и пирамида в сетевом маркетинге только от реализации... не пирамида, а этот... только от реализации вознаграждения платится от реализации товара. Это большая большая разница. Поэтому еще такой вопрос, понятно, да, вот то, что я вам сравнила. Теперь Второй такой вопрос, который могут задать. Правильно, что возможность разбогатеть есть, есть только у основателей сети. Есть два ответа. Первый ответ – да. Может заработать тот основатель, у которого некачественный товар. Или первые дистрибьюторы. Но если товар некачественный, то компания больше работать их не будет. Их еще называют однодневки. Однодневками, да, которые качественный товар, он не, не будет иметь продолжения. Никак. Поэтому те первые, которые начали, сливки собрали, как мы э, привыкли выражаться, и на этом все. А второй ответ, конечно, нет. Потому что компания должна быть обязательно конкурентной, конкурентной. И тогда э, и, и иметь качественный продукт. И вот тогда будут иметь все и дистрибьюторы будут и будет иметь и директор естественно у него понятно более высокие задачи но и более высокие возможности финансовые иметь да у нас как как у нас сетевом вот многие некоторые или недопонимают или как-то не хотят вникать в это все но естественно тот больше будет получать премии кто раньше пришел это нормальный ход. Вот, это по-другому, но никак. Если он раньше пришел, он, хотя есть, которые раньше пришли, и не получают денег. Вот кто-то получает, а кто-то не получает. Почему? Все зависит от того, как вы сами относитесь к своему, к своим возможностям, к своему труду, к своим шагам. Если вы отдаете себя, как я всегда привожу пример Водошефера, Шефера, если вы отдаете себя на 110%, на 110 процентов отдачи своего себя всего самого да вот тогда у вас будет выше может даже так рассчитан маркетинг плат что вы даже можете больше зарабатывать своего спонсора потому что у вас будет больше организация если тот работает не в полную силу. Все зависит только от вас. Поэтому вот этот ответ, правда ли, что можно разбогатеть только вышестоящими или нет, все зависит от того человека, который принял правильное, как я говорю, решение и в сетевом маркетинге отдает себя полностью. Вот тогда будет и вознаграждение достойное. Вот. И так, это я уже все вам сказала. И третье, правда ли, что в сетевом маркетинге рано или поздно наступает перенасыщение? Ну, я хочу сказать, насыщения не может быть много, но ну, не может, не может. Ответ нет, не может быть не перенасыщения э, вот, э, дистрибьюторами, не перенасыщения товаром. Просто не может такого быть. Меняется форма может быть, меняется форма. Но то, что говорит, что уже туда идти, там и так все версали. Да? Ч часто слышите такое? А кого? А вы полную работу выполнили? Вы всех-всех пригласили, кого вы хотели? Вы всем-всем прозвонили, а вы сработали на холодные контакты? Что вы сделали? Я вот сколько разговариваю с некоторыми людьми, которых я даже не знаю, ну, были такие случаи, да? Очень многие даже не слышали, что такое РСАК. Поэтому все еще впереди. Ваши люди от вас не уйдут, это точно, если вы будете стараться. И Бог вам помощь, как говорится. Вот. И поэтому, вот я даже еще такой пример могу привести: нет перенасечения. Почему? Потому что машины продаются все новые и новые марки. Сколько лет э, изготовлению любой марки машины, заводов этих, они все время продаются. Телевизоры продаются, при том, что у всех мобильные телефоны продаются. Поэтому вы не переживайте, что вы поздно пришли, и что вы не вовремя. А, ты уже там сколько знаешь, это а уже сколько там имеешь все. Начинайте с нуля, и вы добьетесь цели, если вы поставите их правильно. И если создадите свои планы, и будете все выполнять то, что предлагают ваши спонсоры, имея результаты. Понимаете? И пишите обязательно на бумаге списки знакомых, которые вы еще не звонили или которым вы звонили и уже забыли, что вы им звонили. И сейчас как раз эту тему раскроет вам бронзовый лидер компании Наталка Савина. Пожалуйста.